Привет, меня зовут Лена. На своем канале я готовлю полезные десерты без сахара. Сегодня я покажу вам, как приготовить потрясающий, легкий, нежный и воздушный ПП-десерт тирамису. Я безумно люблю классический тирамису, и когда впервые приготовила этот ПП-вариант, была очень удивлена тому, что это абсолютно такой же нереально вкусный и любимый мною тирамису. Как всегда, прекрасное соотношение КБ-ЖУ. Друзья, на канале моего мужа Артема вышел рецепт низкокалорийного, высокобелкового жевательного мармелада. Это простой рецепт, готовится он буквально за 5-10 минут. Ссылка в описании под видео. Для печенья савоярди нам понадобится 5 белков. Отделяем осторожно белки от желтков. Желтки сохраняем для крема. Важно, чтобы в белки не попало ни грамма желтка. Чаша для взбивания должна быть обезжирена. Сюда же добавляем 85 грамм измельченного в пудру эритрита. Начинаем взбивание на невысокой скорости, просто чтобы эритрит хорошо растворился. Потом переключаем на высокую скорость и взбиваем около 3 минут. Нужно добиться консистенции мягких пиков, тогда белки уже устойчивы, но при этом масса мягкая и не плотная. Белки неподвижны при повороте чаши, значит, можно останавливать взбивание. Просеиваем в белки 45 грамм овсяной муки. Постепенно, буквально по 1 столовой ложке, через сито. И аккуратно промешиваем белки лопаткой. Чем меньше движений вы сделаете при перемешивании белков, тем лучше сохранится их пышная консистенция. Перекладываем тесто в кондитерский мешок и отсаживаем небольшие колбаски на противень. Длину можете подобрать по размеру формы, в которой будете собирать десерт. Классические савоярди имеют длину 11 см. На один противень у меня помещается 28 таких печенек. Выпекаем 35 минут при температуре 160 градусов Цельсия. Печенье должно полностью просушиться, оно становится хрустящим и ломким. Вот такое оно на разломе. Суммарно у меня получилось 53 печеньки. Некоторые из них поломались, посмотрим, возможно, они тоже пригодятся. Если вы будете использовать сухой белок так же, как и я, то для мусса соединяем 105 грамм воды, 40 грамм эритрита и 20 грамм изомальта. Эту смесь можно прогреть до полного растворения всех гранул. Даем ей остыть до комнатной температуры и вводим 15 грамм сухого яичного белка. Можно использовать и сырые яичные белки, способ замены я прописала в описании под видео. Размешиваем. Белок может не промешаться сначала, для полного растворения оставляем его на несколько минут. Он нам понадобится в самом конце приготовления крема. На следующем этапе берем 5 желтков, которые остались от приготовления печенья. Перекладываем их в блендер. Также понадобится 160 грамм молока. Часть молока переливаем к желткам, остальное отправляем на плиту. Еще к желткам добавляем 30 грамм сухого молока и размешиваем с помощью блендера до однородности. Теперь желтковую массу отправляем в горячее молоко, тщательно помешивая. И увариваем на слабом огне при постоянном помешивании до температуры 82-84 градуса Цельсия. Визуально крем загустеет, на нем пропадут мелкие пузырьки, характерные для процесса уваривания. Очень важно постоянно помешивать и следить за консистенцией, так как этот крем очень легко может превратиться в неприглядный омлет, а это нам не нужно. Должна получиться гладкая, нежная консистенция очень жидкой сметаны. Добавляем к крему 8 грамм подсластителя, перемешиваем. Накрываем пищевой пленкой в контакт и оставляем при комнатной температуре до остывания.
Когда крем остынет, добавляем в него 400 грамм рикотты, измельченной блендером для избавления от комочков. И размешиваем до однородности. Получается очень мягкий, нежный крем. Можно приступать к взбиванию белков. За это время возможные комочки сухого белка полностью растворились и легко промешиваются на начальном этапе взбивания. Начинаем на невысокой скорости. После образования небольшой пены увеличиваем скорость до высокой. Я перекладываю крем в чашу побольше, чтобы хватило места для белков. Процесс взбивания сухого белка аналогичен взбиванию сырого. Здесь нам нужно достичь мягких пиков и после этого повзбивать еще буквально 1 минуту до получения стойкой меренги. Но при этом она остается мягкой, благодаря чему легко соединится с сырно-заварной частью крема. Перекладываем небольшую часть меренги к крему. Аккуратно перемешиваем лопаткой, движениями снизу вверх. Потом еще немного меренги. И снова аккуратно перемешиваем. Теперь можно соединить крем с остальной частью взбитых белков. Аккуратно перемешиваем. И вкуснейший, мягкий воздушный мусс готов. Для сборки нам понадобится большая прямоугольная форма, либо стаканчики для порционных десертов. Моя форма имеет размеры 19 на 24 см. На дно формы я нанесла немного крема. Затем обмакиваю каждую печеньку в кофе. Держу буквально 2 секунды и выкладываю печенье в десерт. Нужно полностью выложить слой из печенья. Далее снова слой крема. Примерно треть оставшегося крема я выливаю и распределяю. Точные замеры тут вовсе не обязательны. Руководствуйтесь своей интуицией и вложите в этот десерт частичку своей души. Он того стоит. Так повторяем слой за слоем. Этот десерт не подходит для сборки в форме торта. Он намного нежнее и мягче, и сам держать форму не будет. На моем канале уже есть торт тирамису, тоже без сырых яиц, но там совсем другая технология. Итак, у меня для этой формы получилось 4 слоя мусса и 3 слоя печенья. Я израсходовала почти все. Накрываем тирамису крышкой или пищевой пленкой и отправляем в холодильник на ночь или как минимум на 6 часов. После пропитки десерт стал чуточку плотнее, но все еще сохранил свою нежность. В классическом варианте его посыпают какао, и это идеальное сочетание. Для оригинальной подачи можно положить любой предмет на поверхность и посыпать какао так, чтобы образовался рисунок. У меня это сердце. Если какие-то участки нужно выровнять, подправьте рисунок с помощью зубочистки. Вот такое простое и нежное оформление. Чтобы достать порцию такого тирамису, прорезаем его ножом и вынимаем ее с помощью широкой лопатки. У него очень нежная консистенция, легкая и воздушная. Это потрясающе вкусно. Я безумно люблю классический тирамису, и когда приготовила впервые этот ПП-вариант, была очень удивлена тому, что это абсолютно такой же нереально вкусный и любимый мною тирамису. Возможно, немного отличается по текстуре печеньки, а в остальном точное совпадение. Очень вкусно, обязательно попробуйте. Готовьте с удовольствием, готовьте красиво и радуйте своих родных и близких полезными сладостями. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, мне будет очень приятно. Подписывайтесь на мой канал и делитесь этим видео с друзьями. Пока!